Здравствуйте, меня зовут Максим, это Дима, это Миша. Наша команда называется JetBrains, наш проект называется «Стук в шкатулку». Наш проект нужен для того, чтобы людям было интереснее и легче открывать свои шкатулки. Также он является прототипом сейфа. Наш проект состоит из батарейки, датчика звука, платы и самой шкатулки. Сейчас я покажу, как оно работает. Если мы стукаем 2 раза, оно открывается. Там можно хранить свои богатства. Если мы стукаем 1 раз, оно закрывается. Также оно работает по фразам. Откройся. Откройся. Закройся. Откройся. Закройся. Алахамор. Закройся. Короче, Закройся. всем пока. До свидания.